еще по интернету по контакту разговаривать со своими родными родичами. интернет это когда разные сайты на компьютере интернет это когда компьютер есть и когда телевизор а я считаю что интернет намного больше значит потому что много интернет себя. А вы знаете, что когда интернет заканчивается, на всех тоже может заканчиваться. Поэтому нужно не часто включать компьютер или телевизор. Когда на компьютере работает игра. Интернет это, там, где можно посмотреть мультики, поразукрашивать, поиграть много чего сделать, попечатать звукашечки, много чего интересного. Интернет это там капализон там есть такая наклейка, там надо отсылать, и детям будут компьютеры, там можно это даже звонить по компьютерам, еще там можно. Да, звонить по Да. Я уже балакал там. С кем-то уже балакал. И я уже балакал. И я. Интернет это там, где по компьютеру мультики смотрят и работают. Интернет можно найти по компьютеру. Фотки. Так где там фото всякие фильмы? Можно Через интернет компьютер. можно купить что-то. А значит, когда, когда ты включаешь компьютер, а у тебя там внутри есть такая внутри в ноутбуке диск, который в, системном блоке, э, вот ты за, ты запускаешь интернет, а и диск там крутится в системном блоке. Когда включают компьютер, нажимают на такой диск, он загружается, там истечет трошки программ, там включают, там, находят странички, там игры включают на интернете. Интернет когда включаешь, а интернета нету. И, и интернет называется интернетом, потому что он способен для компьютера. Для дисков, для телевизоров, для, для телефонов. Из интернет можно заказать себе отель и отель с бассейном. Это компьютер. Там закачивает, играют в вихры. В интернете можно найти электронную почту. Интернет это Такая вещь, на какую можно играть и выигрывать, смотреть мультики, отдыхать, кино, и... кино Музыка. смотреть. Если в интернете есть такая большая дырочка, mm -hmm. э, можно вот так вот написать. И вот бывает Отправить. с интернетом такая откладочка, можно вот так вот писать по кнопкам, и тебе вот так вот выпечатывает. Секреты тогда mm -hmm. у кого-то день рождения и подарки да, это говорят... Не надо. Если кому-то скажут, тогда это не будет подарок. Секреты всегда, чтобы находят место, где нету людей, чтобы секреты скрыть ему, чтобы люди не знали этот секрет и не слышали. Секрет это такая таймница, да. что может на ушко рассказать, а потом, если у вас есть друзья. Другим тоже можно рассказать. Секреты – это тайны, что нельзя рассказывать. Секреты – это когда что-то шепчет тебе на ушко, а потом никому-никому не рассказывает, нему. Если что-то важное, то нельзя рассказывать. Секреты – это что нельзя никому рассказывать и просто… Рассказать. Значит, что никому не надо рассказывать. Просто если у тебя есть, если кто-то тебе обещал подарить игрушку, она ну, у тебя дома есть. А, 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 а человек спрашивает, а где? А что там за игрушка дома? А никто не говорит. А я забыл секрет, у нас там уже возле возле... Сказал снова, и я загадал желание, и я теперь не буду ждать до 16 дней, чтобы, рас... чтобы рассказать всем секреты. если он не исполнится, я не расскажу. А если исполнится, могу рассказать, потому что этот секрет уже исполнился. Секреты – это то, что, что... скрывает... Одни люди, а других людей. Секрет это то, что нельзя никому сдавать свой секрет. И кто знает. А, а если сдаст этот секрет, то все беда. Секрет это то, что рассказывают только друзьям, и его не должны знать все. Секрет это, что надо хранить и никому не рассказывать. Умнички. Секрет. Секрет это такое. Чтобы не говорить никому и, и, и могу.